Какое у нас сегодня число? 25 апреля 2023 года. Наконец-то у нас на проекте «Голландский кухонный камин против печного комплекса» произошло торжественное событие. Мы затопили камин. Вначале мы затопили дровяную плиту. Сначала с открытым прямым ходом, потом прямой ход перекрыли. Все работает хорошо. Русскую печку мы раньше пробовали, поэтому сейчас не будем. Ну вот камин кухонный. Вот обращаем ваше внимание на вот эти вот так называемые каминные собачки. Вот их назначение для чего? Для того, чтобы вот на эти крючочки можно было ставить шампур и запекать, ну, хоть кабанчика, хоть ягненочка. А большие, когда дрова у нас, то мы их кладем поперек на эти, ну, по-французски они по-английски называются андероны, а так каминные собачки. И также они обеспечивают то свойство, что под ними угли падают вниз под дрова, и оттуда можно выгребать угли и вот здесь на поду раскладывать угли. И в датской духовке, так называемой, это такой специальный казанок, мы его сейчас покажем во второй серии, можно запекать разные блюда. И также вот с помощью крана, разведя костер побольше, это у нас костер пробный, ну, разведя костер побольше, можно вот что-то готовить в казане, в кастрюльке, в чайничке и так далее. У нас всевозможные навесные приборы там, цепь, стрючок, которые регулируют высоту подвеса. Можно вместо казана повесить сковородку, что-то поджарить и так далее. И самое приятное, что во время готовки у нас по низу помещения от костра инфракрасными лучами распространяется приятное тепло. К сожалению, мы не можем это передать, инфракрасные лучи, с помощью видео. Но вот, находясь даже здесь, мы ощущаем тепло костра. Так что огонь сосны с огнем души мы смешиваем. Благодарим вас за внимание. Всего вам доброго.